прошлом видео говорил, это скорее всего электричка идет на Никополь. Вид с другой стороны. То мы наблюдаем восход солнца. Вот там восходит кусочек солнца. Это бомба. То не солнце, конечно, то просто кусочек такого неба. Я глубоко ошибся. Но чудо. Ха. И все-таки это солнце. Это солнце восходит над островом Хортица. Мы с вами наблюдаем его восход. Я думаю, итак, мы наблюдаем действительно величественную картину восхода солнца. Смотрим в другую сторону и делаем эту панораму еще разочек. Я думал, солнце будет восходить вот там, со стороны этих домиков. А оказалось, оно восходит совершенно в другом направлении. Вот это мы с вами видим эту красоту.